привет! Вы на канале Ассорти от Настёны. Сегодня я пеку сушки для своей Настюшки. Делюсь с вами этим простым рецептом. В него не входят ни молочка, ни яйца. Приятного просмотра! Нам понадобится мука пшеничная, разрыхлитель, соль, сахар, растительное масло, любое без запаха, и растительное молоко или вода. 200 грамм пшеничной муки мы смешиваем с одной третью чайной ложки разрыхлителя и все перемешиваем. В отдельной миске мы смешиваем 100 миллилитров растительного молока. У меня это овсяное. Оно должно быть тепленькое. В молоко мы добавляем одну чайную ложку соли и 5 чайных ложек сахара. Все тщательно перемешиваем. Так как молочко у нас тепленькое, то сахар с солью довольно быстро растворятся. В смесь с мукой и разрыхлителем мы выливаем 50 мл молочной смеси. Ну, где-то половину на глаз. И хорошенько размешиваем. Добавляем 2 столовые ложки растительного масла без запаха. И тоже перемешиваем. И в самом конце мы добавляем остаточное наше молоко, которое осталось. Остальные 50 миллилитров. И замешиваем наше тесто. С самого начала в рецепте вместо молока обычная вода. Но с молочком, конечно, вкуснее, даже если оно растительное. Сейчас, слава богу, очень большой выбор супермаркетов в разного типа молока. Но если вы добавите обычно коровье молоко, конечно, вкус будет другим. Эти сушки все равно очень вкусные и рецепт, конечно же, удачный. Другой бы я вам не посоветовала. Все, тесто наше готово. Оно получается очень приятное, не липнет к рукам. Нужно оставить тесто, чтобы оно постояло минимум минут 20. Тесто я разделила на две части, буду каждую по очереди раскатывать. Не слишком тонко. Нарезаем на не слишком тонкие полоски наш круг. Формируем сушку. Так мы ее скручиваем. И потом закрепляем. Вот такая вот сушечка у нас получилась. Все. С остальными полосками мы поступаем точно так же. Разогреваем духовку на 200 градусов и отправляем выпекаться до румяной корочки. Через 15 минут наши сушки испеклись. Наконец-то они остыли и теперь можно их попробовать. Я приготовила чай и могу теперь наслаждаться вкусом. Подписывайтесь и спасибо за ваши лайки. Кто любит сушки? Так, кто пек сушки? Кто пек Сушки? Я пекла сушки, только никому не скажу, никому не остану. Все всем сама.